Зрители, подписчики, добрый день. В общем, ношусь я сейчас по магазинам. Ищу там что-нибудь. Сам не знаю что. В общем, купил я сейчас клепки алюминиевые на колодке. Вот. Взял клепки алюминиевые. В общем, на сколько там? Рублей, наверное, на 700. И сейчас еду в транспортную компанию. Заберу кулер. Тот, который с Ярославля Дмитрий прислал. Ну и так, в общем, по району тут кружу. Что? Не знаю, в общем, ребята, что у меня получится сегодня, завтра, дня 2-3 делать. Не знаю, как буду себя чувствовать. В общем, вчера я там небольшого косого подупорол. Кувалдой промазал, упорол себе по пальцам. Ну, в общем, пальцы так нормально себя чувствуют. Вот. Ну, ничего страшного. Все это терпимо. Такие проекты, ребята, они никак не проходят просто так и даром. Так, ребята, вот в ящике кулер. Сейчас посмотрим, сейчас его распечатают. Все должно выйти. Так, сейчас я вытащу. Я понял. У вас там что-то видно такое. Держите, я сниму. Идите, держите, я откручу первую вот эту. Да, первую. Я вижу, зацепилась. Сейчас мы ее вытащить, ребята. Вот так вот выглядят сейчас у меня пальцы после вчерашней кувалды. Так что, блин, сейчас высмотрим. Посмотрим, что там. Эта часть, наверное, просто выше, да? Ну вот, торчит. Та пониже, ну да. А мы... Заехал я, ребята, на моечку, самообслуживание. Сейчас его вымою, приведу в порядок. Дальше видно будет. Че, ребята, подъезжаю я сейчас к меднику. Сейчас гляну, что там с кулером. Сейчас его проверим. Посмотрим, что там, нормально, ненормально. Посмотрим давление. Да, сейчас. Оно вообще тут есть. Оно надулся. Надулся? Да. Сейчас. Значит, сквозняков нету. Сейчас будем его окунать в ванну. Смотреть, что тут. подводный корабль. Знаешь, матюкаться не будем, ну скажем, что он в хорошем состоянии, можно сказать, в отличном. Все, огонь. Нигде ничего. Давление. Сколько там? Двойка, да? Ну, там двойка где-то. Вот. Все, ребята. Убираем шланг. Все живой, все огонь. Так, ну что, буду я, ребята, цеплять. Все высохло. Полностью все нормально. Та другая сторона. Сейчас буду прикручивать амортизаторы. Все, ребята. Завершил я установление амортизаторов. Вымучили они мне. Все, они стоят под наклоном. Значит, как я думаю, при том, как будет рессора подвигаться вверх, все равно немножко будет уходить в сторону. Поэтому здесь есть небольшой, совершенно там несколько градусов. То есть она будет здесь на резинке ходить и здесь на резинке ходить. Ничего тут вырывать не будет, никакие ни штоки, ни шмоки, блин. Это все стоит сховы самосвала, которым по 50 тонн возят. Так что фантазии исключены. Это, ребята, Китай. Это Китай. Значит, цена этого китайского амортизатора 1000
750 рублей. Так что вот так. Китайцы чем еще молодцы, они меня удивляют, что не для особо одаренных водителей вот такую наклеечку сделали. Видите, да, внимание, устанавливается вниз, потому что есть у нас тигры, которые могут, ребята, установить это все вверх. Так что как бы вот так. Значит, что мне тут надо? Все я закрутил, затянул, поставил. Значит, по поводу хода рассказываю. Значит, здесь сейчас на данный момент 13 сантиметров. Это без учета отбойников, да? Поняли вы? Значит, здесь получается расстояние до закрытия получается 13,5. То есть, если даже эта часть ударится сюда, то до захода конца штока, чтобы он уперся, остается еще 5 миллиметров. Плюс здесь, значит, будет отбойник минимум 2 сантиметра. 2 сантиметра ты в жизни не сплющишь. Я уже говорил, что буду ставить смаза зубренка, и сейчас нету. Вот, но думаю, в ближайшее время должны привезти, тогда куплю, это уже не столь важно. Ну, как бы и все, ребята. Вот так вот все у меня это дело и получилось, и срослось. То есть он стоит под наклоном, все, если вы видите, ровно, миллиметр в миллиметры. В общем, сейчас, забодали эти коты, блин. Надо их пожарить. В общем, ребят, что, первая примерка. Смотрим, лепим. Сейчас я сначала прилеплю. Смотрю, что получается. Потом вам покажу. Вы что же вместе со мной Америку строите? Так. Ну, по поводу этого я вам уже сказал, да, что придется его там пощипать. Ну, в принципе, это нормально, лишь бы сделать, чтобы проход воздуха был нормальный. Так, это идет первая, ребята, примерка. Тут какие-то есть уши. Что за уши, я не знаю. Может, они мешают? Почему не цепляются, хрен его знает. Так. Так, ребята, в общем, смысл такой, надо эти нахрен уши поубирать, иначе можно радиатор бахнуть. Все, ребята, дубль 2. Значит, вкрутил я эти уши, не знаю, что это было за уши, какое-то крепление, в общем, они мешали. Поехали дальше. Так. Так. Что-то там не складывается, что какая-то засада ждет меня. Так, ребята, в чем засада? Засада, блин, в следующем. Так, до радиатора 10, то есть он как бы сюда проходит. А вот эта фигня нет, то есть только нужен кулер через верх. Здесь он пройдет, там нет. В общем, ребята, неутешительные новости. Кулер КамАЗовский сюда не подходит. Так, ну это не важно. Здесь, в принципе, здесь можно немножко вырезать, он в сторону подастся. И тут он на болт сядет. Это не проблема. Здесь вырезать, он даже вот это, до конца не отрезать. Здесь также за счет того, что угол вырежется, в принципе, не трогая, допустим, если всю ее не срезать, чтобы крепление оставалось, то есть небольшой уголочек, и он как бы подастся.
Но тут вся проблема в том, что тут идет вот этот выступ. Ну, то есть, насколько он был большой, мерить его негде было. То есть, получается так. Отсюда до конца кабины 10 сантиметров, видите? То есть, ну, вот так вот, да, до кулера 10 сантиметров. То есть, а там от кронштейна и кузова получается 5 сантиметров. То есть, вот так. Сейчас я вам покажу. Вот так вот, видите? То есть, придется кулер искать, который идет через верх. То есть, он сюда не проходит. То есть, вот такая вот фигня. И даже если его обрезать, спустить ниже, то есть, ни хрена он сюда не подойдет. Почему? Потому что смещение здесь кабины, видите, здесь расстояние. Вот. То есть, у него получается кабина смещена. Даже если когда на Интера смотришь, у него морда сдвинута в сторону. Вот. Так, в принципе, по ширине он пройдет. Даже если он будет в самый низ, он зайдет туда, подпилить, подточить. Ну, я сейчас это трогать пока не хочу, здесь ничего вырезать. Вот. А кулер, ребята, этот не садится, блин. Может, как-нибудь вертикально попробовать засандалить, блин. Сейчас посмотрю. В общем, снял я его. То есть, как, ребята, не крути, как не верти, он сюда не садится. Сверху здесь расстояние много. Тут хоть можно хоть метр делать. Взять у меня его как бы не было. У кого. Ну, я думаю, ничего страшного. Что? Все конструкции, да, бывают, они терпят какой-то крах. Но ничего страшного. По крайней мере, уже будет... Если кто-то решится на такой шаг, кому-то будет пособие, как это что делается. Поэтому уже будем знать 100%, что где садится, куда не садится. Так, сейчас буду заниматься, наверное, тягу кину, шприцану ее. Так что, ребята, вот так, очень неутешительная история у меня с этим кулером. Ну, так, как есть, так и есть. От этого никуда не деться. В общем, ребятки, так, немножко сегодня подработал. Хватит. В общем, что я там сделал? Ну, ходовку, я имею в виду, собрал тягу обратно. Вот. Ну, все, значит, что там завтра будет время ступицы вскрывать. Вот эту всю ерунду. Смотреть, что там в втулке, не втулке. В общем, купил клепок. Буду клепки клепать колодки. Вот, надо будет заниматься. Ну, просмотреть эти ступицы. И здесь глянуть втулочки, что там. И можно потихонечку заниматься уже этими, блин, всякой ерундой, в общем. Колодки собирать, ходная потихоньку. Ну, а с кулером буду уже тогда, ребята, что-то думать. Кулер буду искать, покупать. В общем, пишите комментарии.